Это видео для тех, у кого стучит руль, когда дергаешь его на себя. Подергай, Миш. Видите, как стучит? Что для этого нужно? Для этого нужно затянуть контрольную гайку. Находится она вот здесь. Нужен шестигранник на 10. Надо снять кожух с рулевой колонки и затянуть. Здесь ничего сложного. Ну-ка, стучи, Миш. Пока не прекратится стук. Все, стук пропал. Вот так, ничего сложного. Покрути руль еще. Нет, на себя. Все, мертво. Чуть-чуть еще. Есть, сейчас еще подтянем. Бля, был шестигранник. Ну-ка, давай. Все. Все? Все.